Я ваша покорная. Самая-самая покорная племянница. Ты милое дитя. Я буду богата. Буду жить весело. Ведь и вы прежде весело жили матом. Откуда ты знаешь? Я знаю. Я знаю, что вы жили очень весело. Ну, ты знаешь кое-что. Но ты не можешь и не должна всего знать. Все равно вы самая лучшая женщина, какую я знаю. И вас я беру примером для себя. Я тоже хочу жить очень весело. Если согрешу, я покаюсь. Я буду грешить и буду каяться, так как вы. Празднословие, Мари. Празднословие. Виновата, мама. Ты уж разговорилась очень. Я устала, дай мне отдохнуть, немного успокоиться. Мадам.